Сьогодні вночі Росія випустила по Україні майже два десятки дронів. Ворог бив по критичній інфраструктурі. Частину безпілотників вдалося збити. Але й наші сили оборони не сидять без діла. Вночі українські дрони атакували декілька російських нафтобаз у Воронезькій області та Пермському краї. Атаку підтвердили у нашому генштабі. Та якщо у Воронезькій області безпілотник, начебто, вдарив по цистерні, то у Пермському краї палало знатно. Поцілили в'ємності із паливом. Вогонь охопив території на 10 тисячах квадратних метрів атаки дронами стають буденністю, але не тільки в Україні, а й в Росії. Київ нарощує виробництво дронів. Про це каже президент Зеленський. Скільки нам потрібно виготовляти безпілотників аби взяти перевагу над ворогом? Як змінюється тактика росіян щодо обстрілу шахедами? Навіщо останнім часом ворог запускає їх щоночі? І от до чого нам готуватися взимку про це й не тільки говоримо із головою центру радіотехнології Сергієм Безкресновим на псевдофлеш. Вітаю вас. Доброго дня, бажаю здоров'я. Бажаю теж вам здоров'я. Росія б'є по нашій критичній інфраструктурі, натомість українські сили оборони продовжують атакувати нафтобази. Що нам варто знати про ці останні атаки? Наскільки стратегічно важливі ці об'єкти у Воронезькій області та Пермському краї для ворога, і які це може мати наслідки для саме військового потенціалу? Чи значно виснажують такі українські атаки резерви ворога? Ну, самое главное, что можно сказать, что мы сейчас вышли на паритет. Мы достигли паритета с Российской Федерацией в производстве, я считаю, ударных дронов. Мы сделали на это ставку, причем у нас несколько разновидностей, в отличие от Российской Федерации, ударных дронов. Они работают только с геранью, мы работаем целым рядом ударников, которые летают на самые дальние расстояния. То есть, и теперь, на, вот, спустя два года войны, мы показываем нашему противнику, что в эту игру можно играть вдвоем. И сейчас это очень важно, в том числе психологически, что жители Российской Федерации теперь находятся в нашем состоянии. Они понимают, что такое быть постоянно под угрозой, под обстрелами. И неизбежно, когда российское ПВО и средства РЭП сбивают наши БПЛА, они могут тоже попадать в какие-то другие места. Точно так же, как это происходит у нас. Это риски войны, да. И теперь жители Российской Федерации на себе понимают, что это такое быть вовлеченной в войну. Не смотреть где-то удаленно, да. А быть непосредственно участниками и может до них будет быстрее доходить как это что такое война и как мы себя чувствуем а с точки зрения боевого применения да у них действительно целей гораздо больше чем у нас потому что российская федерация сама по себе большая и цели там целый ассортимент начиная от объектов критической инфраструктуры это электростанции подстанции системы производства топлива и так далее и качая военных объектов это склады которые мы успешно атакуем и в связи с тем, что объектов у них много, они не могут физически все их прикрыть РЭБом и прикрыть ППО. Они много, значит, ППО задействовали на фронтах, э, обнажив, скажем так, свои участки критической инфраструктуры. И теперь мы это видим каждый день, как это происходит. Как мы это находим все новые и новые цели и их атакуем. Конечно, это болезненно для нашего противника, и мы будем делать это и дальше. То есть мы производим эти БПЛА, и в ответ на удары шахедов мы будем отвечать своими ударами. А вот цікаво саме е, сьогоднішні атаки по нафтобазам, як вони можуть відобразитися на ворогові? Ну я говорю, что в каждой атаке э, есть элемент пропаганды, потому что я мониторю постоянно российские каналы, я вижу фидбэк от жителей Російської Федерации, как они это воспринимают. Это действительно очень как бы подрывает психологический настрой э, росіян, в том числе. Ну и конечно снабжение топливом, э, которое частично производство этого топлива уходит и на военные нужды, это тоже очень, э, важно, и уничтожать такие объекты, это тоже для нас критично. Якщо про ще одну потужную атаку, то... До того українські дрони масово атакували російський військовий аеродром Борисогліпськ, теж у Воронезькій області Цілью стали склади з кабами, якими росіяни регулярно атакують той же Харків і тепер вже і Запоріжжя. Також дрони націлювалися на стоянки літаків су 35 Су-34 та місця зберігання авіаційного пального. На вашу думку, наскільки значними там можуть бути втрати у Росіян, і це означає, що обстріли кабами тепер зменшаться. Да, знаете, действительно, эти вот кабы, это очень для нас большая проблема. Я считаю, что это для нас, для Украины, это проблема номер один. Потому что що... До цього дня каби працювали на відстань десь там 5 п'ять кілометрів лінії фронту. Зараз каби працює на відстань 40-50 кілометрів і атакують Запоріжжя і інші об'єкти нашої критичної інфраструктури. Тобто для нас це проблема. Я вже казав на фронтах. От ми відступаємо тому, що для нас проблема каби розумієте? Оці. бомбы вагою 500 кг и буквально разносят наши позиции. По хлопцам нашему поле им негде зацепиться. То есть эти бомбы, они несут не столько большое количество двухсотых, сколько и большое количество санитарных потерь. Это наши ребята трехсотые, это просто э, аку-травмы, которые травмируют, и человек выбывает в госпиталь, пока у него восстановится слух и другие там органы чувств. Поэтому бороться с этими кабами очень, скажем так, необходимо. И так как сейчас у нас есть проблема в том, чтобы сбивать эти кабы, Кабы на лету, когда они находятся в нашем воздушном пространстве, мы выбираем другую тактику: уничтожать носители этих кабов и сами эти кабы, которые находятся на территории противника. То есть и мы выбираем эту тактику, она действительно эффективна и по данным наших разведки. Вот на этих аэродромах было уничтожено какой-то определенный запас. Конечно, это не весь запас, там кабов, и ракет хранится на аэродромах, мы понимаем в этих ангарах. Но то, что в ближайшее время должно быть выпущено запас на какой-то стратегический период там. Две недели, три недели на этих аэродромах, а он там находится. И мы его уничтожаем, тем самым мы облегчаем ситуацию для наших всех хлопцев на фронтах. І ще знаєте, одна з позитивних новин Україна кожного року здатна виробляти загалом десь приблизно 4 мільйона дронів, і на сьогодні вже понад півтора мільйона законтрактовані. Про це казав зокрема президент Зеленський в той же час, як на Росії кажуть, що ставлять плани 18 тисяч дронів на рік, а до 2035 року до мільйона одиниць. от такі цифри чи дійсно вони допоможуть нам взяти тактичну перевагу над Росіянами і наскільки вони реальні? Ну, когда мы говорим про выпуск дронов, мы, получается, обобщаем сюда, да, в эту копилку ходят и FPV, и маленькие дроны, и большие дроны, и ударные дроны, и крылатые, может, дроны-разведчики. Поэтому правильно это все разделять, да, сегментировать. Есть FPV, мы все знаем, что это такое, которые наносят удар по позициям противника, а есть дроны ударные, например, у россиян это формат ланцета, у нас другие дроны, которые наносят удар для техники, летают более на большие расстояния. В том числе есть ударные беспилотники, о котором я рассказывал, это все такой один большой класс БПЛА, но правильно это все разделять. То есть для нашей пехоты, например, для фронтах, самое важное, это э, иметь паритет в FPV-дронах, чтобы атаки маленьких вот этих вот дронов на наши позиции э, равнялись атакам нас, чтобы мы могли держать э, отпор. Мы здесь сейчас где-то с Российской Федерацией выходим к паритету. Раньше мы отставали, еще год назад у нас было отставание буквально в 5, 6, 7 раз по производству дронов. Сейчас мы очень сильно это все наверстываем, но но и плохая новость в том, что и россияне тоже ускоряются. И на что я хочу обратить внимание, мы сейчас пришли к тому, что сейчас вот, ну нельзя так гнаться за количествами, как это было год назад, когда нам президент ставил месседж, там, достигнуть планки миллион, там, FPV, там, или еще дронов каких-то, то сейчас мы больше говорим не о количестве, а о качестве. Сейчас появляются дроны, на нестандартных э, каналах управления, которые могут пролетать сквозь РЭП. Появляются сейчас дроны на оптоволокне. Вот наши телезрители, может, слышали об этом. И россияне против нас активно сейчас используют эти дроны и нас обгоняют. Это дрон, который летит, а у него сзади катушка, на которой 10 километров оптоволоконного кабеля. Этот дрон летит, потихоньку разматывает эту катушку. И поэтому этот дрон передает очень качественную картинку, и на него рэп не воздействует, его нельзя никак сбить, он управляется по вот этому кабелю. Также появились дроны с машинным зрением, тоже наши телезрители должны слышать об этом. Это дрон, который подлетает на высоту где-то там 100-200 метров, и пилот этого дрона просто квадратиком обозначивает цель, и дальше дрон сам летит к этой цели. То есть ему не страшны рэп, ему не страшен ветер, ему не страшно, если цель двигается, не нужны такие о, большие знания в пилотаже fpv дронов. Это все технологии, которыми надо сейчас заниматься, ими занимается наш враг. Так же, как мы с вами не представляли полгода назад, мне говорили, да, ну это такое вряд ли будет возможно, что на дроны будут вставляться, устанавливаться камеры тепловизионные. Потому что тепловизионная камера увеличивает стоимость дрона на 300-400 долларов. То есть, все говорили, это безумная сумма, то есть, э, ну, вряд ли такое будет. А сейчас мы видим, что практически большая доля ночью атакует наши позиции вот этих вот самых дронов. А у нас такие разработки есть? Конечно, конечно. Да, у нас такие разработки есть, мы ничуть ни капли не отстаем. Вот. Но зачастую я часто акцентировал внимание, что бывает так, что мы делаем разработки первые, а россияне у нас их воруют и масштабируют более быстрее. Это происходит потому, что сама Россия по себе более большая и потенциал у нее более большой. У нее больше количество научных центров, больше количество студентов тех же самых и задействованных ресурсов в том числе. Поэтому они имеют возможность масштабировать быстрее, чем у нас. И вот когда такое происходит, конечно, обидно. То есть мы что-то придумали первые, зачастую у нас бывает. Мы что-то придумали, показали, как это работает, потом прошла пауза, россияне это запускают, а мы идем следом, пытаясь их опередить. Но это неизбежные нюансы вот, технологии, потому что, я повторюсь, у нас многим поставлена сейчас цель, количество, э Госзаказы, вот эти вот квоты быстрее, объемы, объемы, объемы. А мы сейчас приходим к тому, что надо думать о качестве. Я вот нашим телезрителям, телезрителям объясню пример. Едет российский танк, у него стоит рэп. Ну, он закрыт куполом рэба, да, он mm -hmm. в домике. И мы отправляем 20 FPV туда стандартных. И они все падают возле этого купола, потому что они делаются на стандартных частотах. А достаточного было одного FPV нестандартного. Но его никто не производит, потому что стоят задачи на количество. Понимаете? Поэтому мы сейчас говорим, что война переходит в том числе в более высокие технологические решения.